panciotto, ma la testa не трака слов свершит веленье папы. Вы не вернетесь в Рим еще, когда падут враги святейшего престола. Сегодня в ночь мы двинемся на форы, готовиться к походу. Смерть врагам непогрешимого воды. Позвать мою супругу.
Francesca, Francesca, что ты сделала со мной? Отец твой, да, отец, всему виною. Проклятый Гвидо, он обманул тебя, он правду скрыл. Я Павла послал, чтобы открыто по-рыцарски назвать тебя моей женой алтаря. О, дитя, поддался хитрым уговорам Гвидо и скрыл, что я не Павла супруг твой. Клялась пред Господом, быть верною ему. Не мне здесь корень зла. О, если бы ты знала, что не брата меня супругом назвала пред Господом ты кроткая на брата Павла и не взглянула любви к нему не знала бы и мне не одному осталось бы верно и страшных слов зачем вы зачем меня обманули, не сказала, смиренная, быть может, ты меня тогда бы полюбила. А теперь сомнения нет, смеешься надо мною, хромой урод, могу ли сравниться с ним? Я мрачен, груб, пред женщиной робею, а Павло красив, высок и статен, а княжен, а глухого в грачи смей. Ужасное сомнение и казни.
Если это только бред больной души, и ты не изменила, тогда изгнание залечит рану. Да, боль исчезнет навсегда. И я могу еще быть счастлив с ней. Но как узнать, о Боже, как? Она! Ланчотто, призови на помощь ад, чтобы лукавые расставить сети. Я сегодня еду в ночь в поход. На гибелинов ты лишь одна, останешься одна. Как мне прикажет мой властелин, твоей покорной воле я в монастырь. Зачем охраною твоею будет брат Павло? Что ж ты не отвечаешь? Уйду! Франческо! О, Франческо! Неужели мне никогда не слышать от тебя ни слова ласки и привета? Скажи, зачем при мне твой взор всегда так мрачен?
Когда вернусь,